Всем привет! Сегодня принесли кораблик. Вот такой вот питерского мастера на ремонт. Ну, тут он уже. Это лючки, в которых при попадании сюда вода будет вся затекать вовнутрь. Дальше это бункер. Так вот он закрывается. Ну, открывается примитивная система, в принципе. Вот, элементарно. Так. Опачки. А крышечка по размеру не подходит. Ну ладно, переживем. И чтобы не перепутать, где лево, где право. Дальше. Открываем его. Я его предварительно вскрыл. Посмотреть. Вот. Какая красота. Это внутри. Так. Самодельные платы. Да, все постирал. Ну, молодец, конечно. Лучше бы не стирал маркировку с микросхем, лучше бы прогерметизировал крышку. Ну то ладно. В принципе. Убираем. Смотрим дальше. Это у нас пена, которая впитывает воду. Дальше. Это у нас вот он сделан кораблик из двух половинок. Это вот сюда крышечка прижимается, и через эту щелочку, видите как, отлично протекает водичка вовнутрь. Ну, склеили плохо. Дальше это у нас типа рамы с элементами полевиков. Так, это у нас центральный замок от машины, который работает вот так вот. Оп. А пружинка назад оттягивает. Смотрим на сквозное отверстие. Вот тут чисто дырка. Не знаю, как так показать. Да, вот, руку видно. Чисто дырка, через которую, если волна, будет затекать сюда вода. Что ж, что у нас тут еще интересного? Смотрим сюда. Произведение искусства, это чтобы не промахнуться. Ладно. Тут у нас моторы 500 размера. Да, кстати, забыл интересный момент. При качке аккумулятор здесь болтается. Тем самым, ну, там как мазь ляжет. Дальше внимательно смотрим. Мотор не закреплен, у нас просто прокручивается. Ну, это одна из поломок, выразимся так, одна из многочисленных. Ну, в принципе, что у нас дальше? Смотрим. Это у нас тоннель с винтами. В принципе, ну, ничего грандиозного. Ну и, соответственно, пластик хлипенький. С петли, которые использованы здесь на дверцах бункера, они у нас с нержавейки, хотел сказать, с ржавейки, с обычного черного металла, который уже поржавел. В принципе, вот как и это, все ржавое. Корабликом пользовались одну рыбалку.
Второй рыбалки кораблик не вынес. Покупать или нет, думайте сами.